Станок оно тоже не имеет никакого значения, но сюда себе поставить самое оптимальное. Вот хват вот я всегда делаю таких транжеры, вклад по ушке. Здесь же вариант еще с такие таким тоже. На мой взгляд, самое оптимальное вот такой. Именно для этого тренажера. Ну вот то, то же самое движение. Вот сидим, поясницы прогиб, вперед не наклоняемся, на не наклоняемся. Обязательно поясницы прогиб небольшой начальное движение, начальное конечно, движение такое. Что мы делаем? себе вдох, локти, плечи максимально назад. То прогибаем, даже можно чуть-чуть назад отклониться. Потом расслабляемся, правда, палок сдаем, плечо, и локтями вперед уходим. Сначала же растянули, напрыгнули. Растянули плавно, ускорение напрыгнули. Самое главное в этом упражнении и, как во многих других, быть расслабленным, но сконцентрированным. Сейчас вот люди садятся, сел на тренажер, еще ничего не делал, уже напрягся, вот сидит, уже, уже тяжело. Поэтому не должно быть. Ни в коем случае вот, плечи вверх поднимать не надо. Плечи вот внизу, вот здесь самый главный смысл какой. -то. И что надо от того, куда завести, растянуть. Напрячь, расслабь. Все. Попробуй? Да.